Что ты смотришь? Страшно! Ты чё, дед? Да, вижу. Я хотела показать. Я еще не... Вань, покажи нам, что ты там снял. Покажи. А я еще не доснял. Алло! Смотрите, ребят. Так я и говорю, Капец. надо издалека, Вань, снимать. Капец. Круто. Мне страшно к тебе подходить. А, от меня страшно? Да. Ты меня боишься? Капец. Жизнь круто. Капец какой-то.